Так, ребятня, дескать, короче, делали мы тут вот это. И проходя вот здесь и там, в частности здесь, терзали меня смутные сомнения, что, мол, блядь, как-то кривовато все вроде. Бля, ну что, ну так и вышло, ёпта. Был здесь лысый хуй, все это курировал. А теперь лысый хуй нету. А где лысый хуй, никто не знает. Есть предположение, что он расфасован по пакетам и пущен в реку объяснения. Это вот тот самый момент, когда я говорю, вы когда делаете хуёво свою работу, вы на что, блядь, рассчитываете, что вам деньги заплатят?